Эвелин подвинула бархатную коробочку по столу из красного дерева, предложив контракт. На $5 миллионов, замаскированный под предложение руки и сердца. Она ожидала, что одинокий отец, испытывающий финансовые трудности, с радостью согласится. Вместо этого его 8-летняя дочь посмотрела на бриллиант, затем на миллиардера и произнесла леденящий душу ответ, который полностью разрушил мир. Эвелин. Для финансового мира Эвелин Кенсингтон была не просто женщиной. Она была погодным явлением. Будучи 34-летней генеральным директором Kensington Global, многонационального конгломерата в сфере недвижимости и технологий, она имела репутацию человека, столь же блестящего, сколь и совершенно лишенного человеческого тепла. Аналитики Уолл-стрит в шутку называли ее «кремниевой вдовой», намекая на бесчисленных руководителей конкурентов, чьи карьеры она систематически загубила. Но дождливым вторничным утром в конце октября неприступная империя Эвелин демонстрировала серьезные структурные трещины. Кризис начался с крайне неудачной фотографии. Папарацци запечатлели, как Эвелин агрессивно увольняет высокопоставленного руководителя на тротуаре возле своей штаб-квартиры в Манхэттене. Контекст того, что руководитель присваивал миллионы из благотворительного фонда компании, был скрыт. Все, что увидела общественность. Это безжалостный миллиардер, кричащий на плачущую женщину. Ситуация выглядела катастрофически, и время для этого было выбрано крайне неудачно. Компания Kensington Global находилась на завершающей стадии приобретения Уитмоур Групп, европейского судоходного конгломерата стоимостью $12 миллиардов. Глава семьи, Артур Уитмор был известен своей консервативностью, он ценил традиционные семейные ценности, стабильность и безупречную репутацию выше прибыли. После того, как фотография на тротуаре стала вирусной, Уитмор пригрозил отказаться от сделки. В отчаянной попытке создать паническую атмосферу в СМИ, команда Эвелин по управлению кризисными ситуациями слила сфабрикованную историю. Эвелин не была неуравновешенной. Она просто испытывала сильный стресс из-за подготовки к предстоящей, крайне секретной свадьбе. Это была блестящая ложь, пока Артур Уитмор не потребовал встречи с ее женихом на галавечере Уитмора в следующую субботу. «Мне нужен мужчина, Харрисон», — резко сказала Эвелин, расхаживая по залу заседаний со стеклянными стенами. «Ни модель, ни эскорт. У Уитмор есть частные детективы, которые чувствуют мошенничество даже через Атлантику. Мне нужен настоящий человек. С настоящей жизнью, готовый быть купленным на 24 месяца. Харрисон, ее измученный руководитель отдела по связям с общественностью, Потер Виски. Эвелин, ты не можешь просто так забрать мужа, как будто он предмет офисной мебели. У настоящих людей есть вопросы. У них есть моральные принципы. У них есть обязательства. У каждого есть своя цена. Холодно возразила Эвелин, глядя на панораму Манхэттена. Найди того, кому деньги нужны больше, чем гордость. 3 этажами ниже, в просторном, отделанном мрамором холле Kensington Global, Дэвид Миллер думал не о корпоративных слияниях. Он думал о том, как уберечь свой мир от краха. В свои 36 лет Дэвид выглядел как человек, выточенный тяжелым трудом и неустанным стрессом. Он был владельцем компании Миллер. Компания Greenworks, средняя по размеру фирма, специализирующаяся на ботанической архитектуре, получила контракт на установку массивной трехэтажной живой стены из растений в вестибюле Кенсингтона.
Дэвид был покрыт тонким слоем садовой пыли, закатанные рукава его фланелевой рубашки обнажали толстые, мускулистые предплечья, покрытые шрамами от многолетнего физического труда. Он в 4-й раз за час проверил свой телефон. Его банковский счет был в минусе, а на кухонном столе лежало последнее уведомление о выселении из дома. 5 лет назад у его жены Сары диагностировали агрессивную форму лейкемии. Дэвид продал все сбережения, пенсионные накопления, доли в бизнесе, чтобы финансировать экспериментальное лечение. Сара все равно умерла, оставив Дэвида с огромным медицинским долгом в $400 тысяч и дочерью Лили, которой сейчас 8 лет. Лили была единственной причиной, по которой Дэвид еще помнил, как дышать. Но одной любви было недостаточно, чтобы расплатиться с банком. «Эй, босс, лебедка центральной клумбе барахлит!» — крикнул один из членов его бригады, указывая на огромную 2-тонную стальную клумбу с землей, подвешенную на высоте 6 метров. «Огородите периметр!» Немедленно приказал Дэвид, его голос прорезал шум вестибюля. Никто не должен ходить под этой нагрузкой, пока я не закреплю дополнительный трос. Поднимите желтую ленту. Наверху Эвелин уже устала от отговорок Харрисона. Чтобы проветрить голову, она выскочила из лифта для руководителей, не отрывая глаз от планшета, энергично писала электронное письмо совету директоров. Она не заметила желтой предупредительной ленты. Она просто прорвалась сквозь нее, ее туфли за $4000 резко цокали по мрамору, и направилась прямо в зону падения. Высоко в небе по огромному помещению раздался тяжелый металлический треск. Механизм лебедки сломался. 2-тонная клумба рухнула. Дэвид не раздумывал. Он просто реагировал. Он рванулся вперед, ударив Эвелин в поясницу силой товарного поезда за долю секунды до того, как цветочный горшок врезался в мраморный пол, где она стояла. Удар разбил камень, разбросав волну гря, стали и осколков. Дэвид и Эвелин, скользя по полированному полу, остановились, запутавшись за стойкой регистрации. На мгновение в вестибюле воцарилась мертвая тишина, нарушаемая лишь звуком падающей земли. Эвелин жадно глотала воздух, ее планшет разбился, дизайнерский костюм был испорчен, сердце бешено колотилось в груди. Она посмотрела в пару свирепых, поразительных карих глаз. Дэвид откатился от нее, не обращая внимания на ушибленное плечо, и поднялся на ноги. Он не спросил, все ли с ней в порядке. Он не протянул руку. Вместо этого его лицо вспыхнуло от абсолютной ярости. Ты совсем слепой, или ты просто думаешь, что физика к тебе неприменима? Дэвид взревел, его голос эхом отразился от мраморных стен. Эвелин, с которой за последние 10 лет никто не разговаривал иначе, как с испуганным почтением, замерла. «Извините», — с трудом произнесла она, поднимаясь на ноги и отряхивая грязь с пиджака. «Вы вообще представляете, кто я? Мне все равно, королева вы или нет», — парировал Дэвид, вторгаясь в ее личное пространство и возвышаясь над ней. «Прямо перед вашим лицом была ярко-желтая предупредительная лента. Вы проигнорировали строгий протокол техники безопасности, потому что вам было лень оторвать взгляд от своего чертового экрана. Вы чуть не погибли. И что еще хуже, вы чуть не сделали мою бригаду ответственной за это. Если вы не можете следовать элементарным инструкциям по технике безопасности, убирайтесь с моей стройплощадки. Охранники уже бросились к
Ней, держа руки возле раций, ожидая, что Эвелин отдаст приказ о немедленной казни. Этого человека. Эвелин уставилась на подрядчика. Он смотрел на нее со смесью отвращения и усталости. Его не пугало ни ее богатство, ни ее одежда, ни армия охранников. Он был совершенно, абсолютно непоколебим. «Как вас зовут?» — спросила. Ответил Харрисон, поморщившись. Он брал частные кредиты с высокими процентами, чтобы оплатить лечение онкологических больных своей покойной жены вне сети страховых компаний. Он должен примерно $450 тысяч. Банк собирается конфисковать его дом ровно через 30 дней. Его бизнес сильно обременен долгами. Он в отчаянии, Эвелин. Но он горд. Такие люди не принимают милостыню. Я не предлагаю милостыню. Пробормотала Эвелин, закрывая папку. Я предлагаю работу. В 18 часов. Дэвиду позвонил управляющий объектом Kensington Global и попросил приехать в пентхаус, чтобы обсудить ущерб от инцидента в вестибюле. Дэвид приехал, готовясь к судебному разбирательству. Он вышел из частного лифта в огромный минималистичный офис, который больше походил на художественный музей, чем на рабочее место. Эвелин сидела за элегантным столом, выглядя безупречно, и ее испорченный костюм сменила строгое темно-синее платье. «Мистер Миллер, садитесь», — сказала она, указывая на кожаное кресло. Дэвид остался стоять. «Если вы хотите подать на меня в суд за пол, мой страховой брокер уже готовит документы, но я буду бороться с вами за ответственность. Вы обошли баррикады. Я не собираюсь подавать на вас в суд», — спокойно сказала Эвелин, сложив руки на груди. «На самом деле я собираюсь вам заплатить. Сядьте, пожалуйста». Дэвид неохотно сел, застыв на месте. Эвелин не считала нужным смягчать удар. Она относилась к жизни как к слиянию. «Я оказалась в уникальном временном затруднительном положении, мистер Миллер. Моя компания вот-вот поглотит европейскую структуру стоимостью $12 миллиардов. Владелец — человек архаичный, требующий от своих партнеров стабильной, благополучной семейной жизни. Из-за череды досадных ошибок в связях с общественностью моя команда сообщила ему, что я помолвлена. Это неправда». Дэвид уставился на нее, нахмурив брови от недоумения. «Хорошо. Какое отношение ваша фиктивная помолвка имеет к моему контракту на ландшафтные работы?» «Никакого», — плавно ответила Эвелин. «Но это имеет прямое отношение к вашему долгу». Все тело Дэвида напряглось. Температура в комнате, казалось, упала на 10 градусов. «Извините». Эвелин подвинула по столу один лист бумаги. Это было краткое изложение его финансового краха. Вы в долгу на $450 тысяч. Мистер Миллер, ваш дом, в котором выросла ваша дочь, будет конфискован в следующем месяце. Вы работаете по 16 часов в день, а это значит, что вашу дочь в основном воспитывают во внешкольных группах и няни. Дэвид резко встал, сжав кулаки, костяшки пальцев побелели. «Как, черт возьми, вы получили мои финансовые документы? У вас нет права вмешиваться в дела моей семьи. У меня есть право должным образом проверять потенциальные инвестиции», — ответила Эвелин, совершенно невозмутимая его гневом.
И прямо сейчас я хочу инвестировать. Вас. Мне нужен жених на голове Черуитмара в эту субботу и муж на следующие 2 года. Пока слияние не будет полностью завершено и совет директоров не стабилизируется. Вам нужны деньги. Она подвинула по столу второй, более толстый документ. Это соглашение о неразглашении и брачный контракт. 2 года, отдельные спальни. Мы будем появляться на публике 2 раза в месяц. Вы будете играть роль преданного, уравновешенного мужа, который смягчил сердце безжалостного генерального директора. Взамен, как только вы подпишете, я переведу $5 миллионов на счет по вашему выбору. Ваш дом будет выплачен завтра. Ваш бизнес будет полностью профинансирован. А оплата обучения вашей дочери в колледже будет обеспечена в безотзывном трасте. Дэвид уставился на контракт, как на ядовитую змею. Цифра звенела у него в голове. $5 миллионов. Это была ошеломляющая, судьбоносная сумма. Это была разница между тем, чтобы держать дочь в их семейном доме, и тем, чтобы упаковать ее детство. Картонные коробки для крошечной тесной квартиры. Ты с ума сошел? Выдохнул Дэвид, в его голосе слышалось отвращение. Ты думаешь, что можешь просто купить семью? Думаешь, я какой-то лох, которого можно нанять, чтобы обмануть инвесторов? Я думаю, ты отец, у которого закончились варианты. Резко возразила Эвелин, наконец-то проявив проблеск человеческой силы. Я не прошу у вас романтики, мистер Миллер. Я прошу представления. Ты можешь сохранить свою гордость или свой дом. Ты не можешь позволить себе и то, и другое. Дэвид отвел взгляд, дрожа челюсть. Он подумал о Лиле. Он подумал о том, как она каждый вечер сидела на ступеньках крыльца, ожидая его, зная, что он измотан. Он подумал о саде своей жены на заднем дворе, том самом, который он обещал никогда не допустить. Эвелин нашла его болевой пункт и надавила на него с хирургической точностью. Он медленно снова посмотрел на миллиардера, его карие глаза были холодными и жесткими. «Мне плевать на твои деньги», — тихо сказал Дэвид. «Но мне не безразлична моя маленькая девочка. Если мы это сделаем, это будет исключительно деловое соглашение, но у меня есть одно подлежащее обсуждению условие. Назови его», — сказала Эвелин. Она потянулась за золотой перьевой ручкой. «Моя дочь не марионетка», — заявил Дэвид твердым голосом. Она пережила достаточно горя за всю свою жизнь. Если я приведу в ее жизнь женщину, даже в качестве фиктивной невесты, это повлияет на нее. Я не подпишу ни черта и не соглашусь на этот фарс, пока Лили не познакомится с тобой. Если ей будет некомфортно, если у нее возникнет плохое предчувствие, сделка сорвется, и я рискну обратиться в банк. Эвелин помолчала. Она не учитывала ребенка в процессе переговоров, но была абсолютно уверена в своей способности расположить к себе кого угодно. Она могла очаровать залы заседаний враждебно настроенных миллиардеров. Насколько сложно произвести впечатление на второклассницу без отца? Согласна, уверенно сказала Эвелин. Приведи ее ко мне в пентхаус на ужин в эту пятницу. Тогда мы окончательно согласуем условия. Вечер пятницы наступил с холодным, пронизывающим ветром, дующим с реки Гудзон. Главной резиденцией Эвелин был двухуровневый пентхаус стоимостью $20 миллионов с видом на Центральный парк. Это был шедевр современной архитектуры.
Огромные стеклянные поверхности, белоснежный мрамор и угловатая мебель. Он был прекрасен, но казался совершенно стерильным. Словно высококлассный зал ожидания. Эвелин впервые за 10 лет нервничала. Она отнеслась к этому ужину как к крупной корпоративной сделке. Она поручила своему личному повару приготовить детское меню, в результате чего получилось невероятно. Изысканное меню из мини-бургеров из говядины вагю и макарон с сыром и черным трюфелем. Более того, она велела Харрисону купить игрушки. Гора игрушек лежала в углу огромной гостиной. Наборы Лего ограниченной серии, 4 разные куклы American Girl. Миниатюрный моторизованный Мерседес и абсурдно большой плюшевый жираф. Эвелин полагала, что привязанность можно купить за огромные деньги. Ровно в 19 часов прозвенел звонок личного лифта. Дэвид вышел, одетый в чистую, простую темно-синюю рубашку на пуговицах и темные джинсы. Он выглядел напряженным. Позади него, крепко держа за руку Лили. Лили Миллер была маленькой для своих 8 лет. У нее были поразительные карие глаза, как у отца, и каскад темных локонов, которые когда-то принадлежали ее матери. На ней было лучшее платье с цветочным принтом, и она держала в руках потертого, слегка изношенного плюшевого медведя с одним отсутствующим глазом пуговицей. Она ступила на безупречно белый мраморный пол и необходимого контакта, Эвелин решила ускорить процесс. Гала-вечер у Итмара был завтра вечером. Ей нужно было подписать этот контракт сегодня. Эвелин подала знак персоналу убрать тарелки, затем потянулась под стол и достала элегантную кожаную папку. Она положила ее рядом со стаканом воды Дэвида. Затем последовала бархатная коробочка. Она открыла ее, и перед ней предстало потрясающее платиновое мужское обручальное кольцо и часы Пись Филипп стоимостью $100 000. «Дэвид, мы обсудили условия», — сказала Эвелин, перевоплотившись в свою деловую особу. 5 миллионов переведены в полночь. Дом спасен. Твой бизнес в порядке. Это контракт, и это кольцо, которое ты будешь носить с завтрашнего дня. Дэвид посмотрел на контракт, его лицо выражало внутренний конфликт. Он посмотрел на Лили, которая наблюдала за обменом с напряженным, немигающим вниманием, полагая, что ей нужно заключить сделку с лицом, принимающим окончательное решение. Эвелин полностью переключила свое внимание на 8-летнюю девочку. Она наклонилась вперед, используя свой самый убедительный и разумный тон. «Лили, мы с твоим папой собираемся заключить сделку», — объяснила Эвелин, пытаясь звучать дружелюбно, но выглядя при этом исключительно деловой. Он поможет мне с моим бизнесом некоторое время. Взамен я позабочусь о том, чтобы у тебя и твоего папы была лучшая жизнь в мире. Если ты будешь жить здесь, у тебя будет пони. Ты сможешь ходить в лучшую частную школу. Твоему папе больше никогда не придется приходить домой поздно с грязными руками. Все, что мне нужно, это чтобы он подписал эту бумагу, а ты сказала, все в порядке». Дэвид закрыл глаза. Тошнотворное чувство скрутило его в животе. Он открыл рот, чтобы прекратить эту игру, готовый послать Эвелин к черту. Но прежде чем он успел что-либо сказать, Лили осторожно отложила салфетку. 8-летняя девочка посмотрела на кожаный контракт. Она посмотрела на дорогие часы. Затем она посмотрела прямо в холодные, отчаянные глаза Эвелин. «Ты хочешь купить моего папу?» — спросила Лили. В ее голосе не было
Гнева. Он был спокойным и наполненным глубокой, душераздирающей жалостью. Это не покупка, милая. Быстро попыталась поправить Эвелин. Это партнерство. Ты хочешь его купить? Повторила Лили, перебивая миллиардера с тихой, но уверенной интонацией, которая напоминала интонацию ее отца. Лили указала маленьким пальчиком в угол комнаты. Точно так же, как ты купил все эти игрушки. Ты купил их, потому что на самом деле меня не знаешь и думал, что деньги заставят меня тебя полюбить. Но игрушки до сих пор лежат в коробках, потому что ты не хочешь с ними играть. Ты просто хочешь ими владеть. Эвелин замерла. Кровь отхлынула от ее лица. Лили посмотрела на платиновое кольцо в бархатной коробочке. Кольцо моей мамы было совсем маленьким. Просто маленький золотой кружок. Но когда мой отец смотрел на нее, в его глазах читалась улыбка. А когда он смотрит на тебя, он выглядит так, будто на работе. «Лили», — прошептал Дэвид, его голос дрожал от эмоции. Он протянул руку, его мозолистая рука нежно накрыла маленькую руку дочери. Лили встала с массивного, внушительного кресла. Она подошла к Эвелин, которая теперь смотрела на ребенка в абсолютном парализующем шоке. «Мой отец сказал мне, что тебе нужен муж, чтобы спасти свою компанию», — сказала Лили, ее карие глаза пронзили корпоративную броню Эвелин. «Но если тебе приходится платить $5 миллионов, чтобы кто-то сел за твой обеденный стол, ты, должно быть, самый бедный человек на свете». Последовавшая тишина была оглушительной. Она высосала кислород из пентхауса. Эвелин почувствовала, словно ее ударили физически. Изысканная миллиардерша, женщина, манипулировавшая титанами индустрии, не смогла ничего сказать. Но Лили еще не закончила. «Моя мама на небесах», — продолжила девочка, ее голос слегка дрожал. Хотя она и не сдавалась. Но мой папа все еще покупает ей ее любимые желтые цветы. Каждый вторник. Он включает ее любимую песню в машине. Он любит ее бесплатно. У вас $1 миллиард, мисс Эвелин, но призрак моей мамы в нашем доме, и он в сердце моего папы. Лили наклонила голову, ее взгляд сорвал последние защитные барьеры Эвелин. «Вы достаточно богаты, чтобы выкупить призрака?» Тихо спросила Лили. «Потому что если вы недостаточно сильны, чтобы любить кого-то бесплатно, вы недостаточно сильны, чтобы выйти замуж за моего папу. И я не позволю тебе платить ему за то, чтобы он притворялся, будто не скучает по ней». Ручка Монт-Бланк выскользнула из пальцев Эвелин, громко зазвенев о мраморный стол. Ее рот приоткрылся, но слов не вышло. Непобедимая ледяная королева Уолл-стрит была совершенно сломлена, потеряв дар речи от слов 8-летней девочки, которая только что диагностировала пустую, ужасающую пустоту всего ее существования. Долгой, мучительной минутой единственным звуком в пентхаусе стоимостью $20 миллионов был слабый гул городского движения далеко внизу. Эвелин смотрела на 8-летнюю девочку, дыхание застряло в легких. Всю свою жизнь Эвелин называли безжалостной, блестящей и ужасающей. На нее подавали в суд, ей угрожали и на нее кричали мужчины вдвое старше нее. Но никто, ни один человек в ее тщательно выстроенной, строго охраняемой жизни никогда не смотрел на нее с жалостью. Слова Лили пронзили не только ее корпоративную броню. Она полностью разрушила иллюзию всей ее жизни.
Ты, должно быть, самый бедный человек на свете. Эвелин опустила взгляд на свои дрожащие руки. Она посмотрела на лежащий на столе контракт на 5 миллионов долларов, документ, который она с абсолютной уверенностью составила всего несколько часов назад. Внезапно это перестало выглядеть как хитрый деловой ход. Это выглядело гротескно. Это выглядело именно тем, чем и являлось — отчаянной, жалкой попыткой одинокой женщины купить человеческую связь. Дэвид медленно встал, нарушив тяжелую тишину. Он больше не выглядел злым. Он выглядел просто усталым. Он наклонился и осторожно поднял дочь, посадив ее себе на бедро. Лили уткнулась лицом ему в шею, и ее маленькие ручки сжимали ее потрепанного плюшевого медведя. «Мы уезжаем». «Тихо», — сказал Дэвид. В его голосе не было злобы, только окончательность. «Я разберусь. Банком. Оставь свои деньги себе, Эвелин. Некоторые вещи просто не продаются». Он резко развернулся и направился по бескрайней белой мраморной поверхности к личному лифту. «Подожди». Слово сорвалось с горла Эвелин. Это был не приказ, а мольба. Дэвид остановился, его рука зависла над кнопкой вызова лифта. Он медленно обернулся, настороженно глядя на нее. Эвелин поднялась из-за стола. Она выглядела неустойчиво. Словно высокие каблуки, которые она носила каждый день, вдруг стали неудобными. Она подошла к обеденному столу, взяла тяжелый кожаный портфель с брачным контрактом и дрожащими руками разорвала его пополам. Толстый пергамент разорвался с громким треском, эхом разнесшимся по комнате. Она выбросила обрывки в ближайшую мусорную корзину. Затем она взяла телефон, быстро набрала команду и оглянулась на Дэвида. «Контракта больше нет», — сказала Эвелин, и ее голос был лишен обычной властности. «Это показалось мне невероятно незначительной суммой, но я только что разрешила. Банковский перевод. К утру 5 миллионов долларов поступит на счет вашей компании. Ваш дом выплачен. Обучение вашей дочери в колледже оплачено». Дэвид замер, нахмурившись от глубокого недоумения. «Я только что сказала вам, что не играю роль вашего фальшивого мужа. Я ничего не подписываю». «Знаю», — прошептала Эвелин. Слезы, наконец, выступили на ее глазах, испортив безупречный макияж. «Никаких условий. Нет никакого соглашения о неразглашении. Вам не нужно приходить на гала-вечер. Вам больше никогда не придется меня видеть. Считайте это компенсацией за то, что я чуть не убила вас в моем холле. Считайте это извинением». Дэвид смотрел на нее совершенно ошеломленный. Он искал ловушку. Он убила вас в моем холле. Считайте это извинением. Дэвид смотрел на нее совершенно ошеломленный. Он искал ловушку. Он искал скрытый пункт, манипуляцию, корпоративное рычаговое воздействие. Но, глядя на Эвелин Кенсингтон, он видел не кремниевую вдову. Он видел женщину, которая только что осознала, что стоит в стеклянной башне. Совершенно одна. «Почему?» — спросил Дэвид хриплым голосом. Эвелин посмотрела на Лили, которая смотрела на нее из-за плеча Дэвида. «Потому что твоя дочь права», — сказала Эвелин дрожащим голосом. «Я всю жизнь занималась накоплением вещей, и у меня нет абсолютно ничего ценного. Я думала, что власть — это броня. Я думала, что если у меня будет достаточно денег, мне никто не понадобится».
Но я пуста, мистер Миллер, и я не буду втягивать вас и вашу маленькую дочь в свою пустоту только для того, чтобы спасти сделку. Она отступила на шаг назад, обнимая себя. Иди домой, в сад своей жены, Дэвид. Спаси свой дом. Сохрани ее память живой. Я сама разберусь с последствиями дела Уитмара. Двери лифта распахнулись позади Дэвида. Он долго стоял. Там теплый воздух из шахты обдувал его спину. У него было все, чего он хотел. Его долги были списаны. Его дочь в безопасности. Он мог войти в этот лифт и навсегда оставить позади хаотичный, токсичный мир миллиардеров. Он посмотрел на Лили. Маленькая. Девочка едва заметно кивнула ему. Дэвид позволил дверям лифта закрыться. Он медленно прошел обратно через комнату, остановившись в нескольких шагах от разорившегося генерального директора. Он тяжело вздохнул, проведя рукой по пыльным волосам. «Я не принимаю благотворительность», — твердо сказал Дэвид. «Моя гордость не позволит мне оставить себе $5 миллионов за то, что я абсолютно ничего не сделал». Эвелин подняла глаза, смущенная. «Дэвид, пожалуйста». «Но...» Перебил. Дэвид, его карие глаза встретились с ее взглядом. «Моя честность не позволит мне уйти, когда кто-то делает что-то по-настоящему бескорыстное. Ты только что раздал целое состояние без каких-либо гарантий, зная, что это обойдется тебе в $12 миллиардов в результате слияния. Это говорит мне о том, что под всем этим мрамором и шелком скрывается настоящий человек». Дэвид протянул руку и осторожно взял бархатную коробочку с платиновыми часами и обручальным кольцом. Он не надел кольцо. Он просто захлопнул коробочку и сунул ее в карман. «Завтра вечером гала-вечер Уитмара», — сказал Дэвид, его тон вернулся к властному, спокойному тону, который он использовал на своих рабочих местах. «Я не твой фальшивый жених. Я не подписываю контракт. Но я надену костюм, буду стоять рядом с тобой и помогу тебе выжить, Артур. Уитмар. Не как сотрудник, а как услуга». Эвелин уставилась на него, ее сердце странно непривычно забилось в груди. «Почему?» — спросила она. «Потому что...» — тихо сказал Дэвид. «Никто не должен сталкиваться с крахом своего мира в одиночку». Большой бальный зал отеля «Плаза» был морем бриллиантов, смокингов и богатства, передаваемого из поколения в поколение. Гала-вечер Уитмара был главным событием сезона, и воздух был наполнен ароматом дорогого шампанского и хищнические корпоративные сплетни. Когда Эвелин Кенсингтон вошла в позолоченные двойные двери, в зале воцарилась полная тишина. На ней не было ее обычных строгих, устрашающих доспехов. На ней было простое, элегантное изумрудное платье, волосы мягко не спадали на плечи. Но что действительно заставило всех замереть, так это мужчина, державший ее за руку. Дэвид Миллер был одет в классический черный смокинг, идеально подчеркивающий его широкую мускулистую фигуру. Но он не выглядел так, будто принадлежит к 1%. Едва заметные шрамы на руках, обветренный загар на лице. Бдительный, защитный взгляд, которым он осматривал зал, выдавали в нем чужака. Он шел тяжелой, основательной походкой человека, который что-то создает, а не покупает. По залу тут же разнеслись шепотки. «Держись поближе», — прошептала Эвелин, крепче, сжимая его руку. Артур Уитмар за главным столом.
Он собирается тебя препарировать. Пусть попробует. Спокойно ответил Дэвид. Артур Уитмар был высоким седовласым патриархом с глазами, как у кремня. Он сидел в центре комнаты, в окружении своих руководителей, наблюдая за приближением Эвелин и Дэвида, словно ястреб, выслеживающий полевую мышь. «Эвелин!» — прогремел Артур, вставая, чтобы поцеловать ее в щеку. Его взгляд тут же переместился на Дэвида, оценивая его стоимость. За долю секунды. И это, должно быть, тот самый неуловимый жених. Человек, которому удалось укротить кремниевую вдову. Вы не похожи на человека с Уолл-стрит, мистер Миллер. Дэвид Миллер, сказал Дэвид, протягивая руку. Его хватка была крепкой, мозолистой и бескомпромиссной. И я не с Уолл-стрит, мистер Уитмар. У меня фирма по ландшафтному дизайну и ботанической архитектуре. Брови Артура взлетели вверх. По окружающим руководителям прокатился ропот. Ландшафтный дизайнер? Садовник. Артур, задумчиво произнес он, в его тоне слышалась нотка снисхождения. Как это? Интересно. Скажите, мистер Миллер. Как человек, который валяется в грязи, оказался помолвлен с самым безжалостным генеральным директором Манхэттена? Эвелин напряглась, готовая рассказать выдуманную пиар-историю, которую они кратко обсуждали в машине. Но прежде чем она успела что-либо сказать, Дэвид шагнул вперед. Я не встречал генерального директора. Мистер Уитмар, сказал Дэвид, его голос легко звучал на фоне струнного квартета. Я встретил женщину, стоящую под двухтонной стальной клумбой, которая вот-вот должна была ее раздавить. За столом воцарилась мертвая тишина. Глаза Артура сузились. Простите. На моей стройплощадке. Поста генерального директора Kensington Global, заняв должность председателя совета директоров. Она объяснила это желанием сосредоточиться на личной реструктуризации. Уолл-стрит думала, что она планирует враждебное поглощение конкурирующей фирмы. Они понятия не имели, что ее реструктуризация заключалась в том, чтобы сидеть в грязи на заднем дворе пригорода в грязных джинсах, пока 8-летняя девочка терпеливо учила ее обрезать желтые розы. Не было никакой многомиллионной свадьбы. Не было никакого грандиозного корпоративного пресс-релиза. Был просто тихий воскресный полдень, запах свежей земли и мужчина, наблюдающий с крыльца с улыбающимся призраком. В его сердце, наконец, было все готово позволить новой любви пустить корни. Иногда самые бедные люди — это те, у кого есть только деньги, а самая дорогая вещь в мире — это любовь, которая дается бесплатно. Эвелин думала, что сможет купить семью, но 8-летняя девочка научила ее, что настоящая связь строится, а не покупается. Если эта история вас тронула, пожалуйста, поставьте лайк, поделитесь ею с тем, кому нужно напомнить о том, что действительно важно, и подпишитесь на канал, чтобы получать больше драматичных историй из реальной жизни. Что бы вы сделали с 5 миллионами? Расскажите нам в комментариях. Привет, меня зовут Скрытая принцесса, я владелица и управляющая Скрытой принцессы. После просмотра видео, миллиардер-генеральный директор сделал предложение одинокой отцу. Ответ его дочери лишил ее дара речи. Мне бы очень хотелось узнать ваше мнение. Какие чувства вызвала у вас эта история? Больше всего меня поразила нежность, стоящая за таким неожиданным предложением. Помимо денег,